Всем привет, дорогие телезрители, с вами Revenge. Это уже 6-я часть прохождения игры Far Cry 3. Игра продолжить. Джейсон, отлично сработано. Теперь расскажи про своих друзей. По рации сказали, что вас снимает видео с ними в ПБ. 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 Пиратская бухта. Мы называем ее закатной бухтой. Это одна из их тюрем. Понял. Помни, Джейсон, сила, что ты черпаешь из пути, поможет победить. Налет на тюрьму. Так, потом еще довольно-таки помню. У меня первый раз, когда я проходила эту игру, довольно-таки мне было очень сложно ее пройти, потому что школотой был. Вот и бейсболки осталось. Я крокодил бы съел. Ну чё, как мы сейчас передвигаться, с помощью чего? Вообще много скучно. Ладно. Надо еще раз. Ой, не подходи, пожалуйста, не подходи. Ну что же такое? Не подходите, Джейсон, отлично сработано. Теперь расскажи про своих друзей. По рации сказали, что вас снимает видео с ними в ПБ. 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 Пиратская бухта. Мы называем ее закатной бухтой. Это одна из их тюрем. Понял. Помни, Джейсон, сила, что ты черпаешь из пути, поможет победить. Едем на Колымае.
Чё за... Чё? Так, скоро уже поговорим, дорогие зрители. Мне тут скучно уже. Ну. Мерси, патроны приняты. Ой, тигр. Тигр. Там тигр. Или это не тигр? Ладно, не тигр. Так, понятно. 2 очка. Ой, круто. Наебать. Ой, тварь. Да, сраные повстанцы, подавитесь этой дырой! Эй! Ну надо же! Можешь. $1000, $10. Да ты прям богатый миллионер. Ладно, пошел я уже. Куда сейчас повеселимся? Куда сейчас пират?
Алло? Эрнхард? Привет, это Дейзи. Я взяла телефон доктора. Как там поиски? Продвигаются. Ты как? Хорошо. Доктор переселил меня в пещеру под домом. Тут безопаснее, учитывая, что пираты приходят к нему каждый день. И слушай, я кое-что нашла здесь. Тебе понравится. Хорошо. Встретимся там. Надеюсь, с друзьями. Опа, голос. Класс. Пока. Опа. Ой. Интересно. Что я делаю? Тут нет. Нет. Вот это нам надо. Тут у меня нет. Еще тут. Ну и жара. Лучше пристрелите меня. Вот. Ага. Кажется, там какой-то шум. Что это? Блин, зря патроны потратил. Вот я. Ай-яй-яй. Короче, что тут делать? А хотя там еще. А? Да. Мне послышалось? Опа. Всех расхитовать. Из снайперовки. А, тут снайперов даже еще не было. Мне тут скучно уже. Ничего не делать. Змея. Змея. Холодное пиво. Да, это будет неплохо. Меня, козел, не попади. Хренная. Чёрки похуй. Кто слышал, конечно. Давай, сделай что-нибудь. Хедшот? Ты кто? Ты чё? Я пройду сирену. Бля. Я тебя урою. Да, ты чудо волосатое. Я тебя живьем завешу. Эко 47. Ты сдохнешь от боли.
Есть пуля для тебя! Слышь, я тоже попала. Бля. Пускать его в пещеру! Не могу прицелиться! Мочи! Умру! Мочи! Я иду за тобой! Че, гражданских больше нет? Ну это хорошо. Хотя гражданских там еще. Эй, я его нашел! Гражданских Посмотрим, на что пригодится! с черепом. Не могу прицелиться! Так, где же они снимают видео для выпуска? Не пускать его в пещере! Он идет в тюрьму! Его из пещеры! Слушай, чел, Эй, не переходи. А то я тебе не зайка. Ну, Лиза, я иду! Иду за ним! Он идет в тюрьму! Выгнать его из пещеры! Не могу прицелиться! Я только разогнусь! какую-то позу. Я его вижу! Я тебя жгу! ФБ. Ты же знаешь такой сериал? Чёрт. Лиза! А, черт! Дайте ему. Лиза, я иду! Это видео. Ее тут нет. Скажи мне, мама, папа. Мам, Я люблю вас. мам, пап, я хочу домой. Очень хорошо. Давай так же еще раз. Нет, С большим чувством. Ты можешь, милая, давай. нет. У вас. Там вроде наших натянул на беду Бенджамин Бен. Я тут снимаю фильм, окей? Слушай, тебе бы уйти отсюда надо. Эти странные дебилы без меня сказали. Не ругаться. Кто у нас тут? Ты Меня где? спросили, актриса. Пошел нахер. Я нахер. Мы приведем тебя. Так, как я думаю, все только начинается. Кто набил, а? Я говорю, кто набил? А? Свитер набила, а? Сестра набила? А? Думаешь, ты один из нас? Думаешь, ты как я? А? У мажора из Калифорнии стояк на экзотику, а я всажу пулю в череп моей сестры. Как брату твоему Гранту. Пошел ты! Ты злишься, Джейсон. Ты злишься. Окей, я понимаю. Понимаю. Ведь без семьи кто мы, блядь, такие? Когда-то я ради сестры мог сделать что угодно. Я убил впервые ради сестры. Но этого ей было мало. Не-не-не-не, прошу. Ты понимаешь, в чем прикол-то, а? Наши любимые из-под тишка бьют каждый раз! Они говорят мне, говорят, вас, кого, блядь, ты выберешь? Их или нас? Нас или их? Как будто, блядь, мне еще нужно выбирать.
Кстати, зажигалка твоя дерьмо. Ладно, хватит лирики. Это плохо, что Цитра сделала наколку. Теперь тебя можно убить, только полностью стерев. Все окей. Не плачь. Все окей. Джейсон, клянусь богом, мужик. Это правда прекрасно, что ты готов умереть за любимую. Лиза, я иду! Так. Все, идем. Да, идем с пачкой. Я иду! О нет, сейчас все рухнет! Надо прострелить трубы! О, Огонь повсюду! Лиза, я вижу дверь, иду! Помоги! Джейсон! Не бойся! Не сюда! Определенно не сюда! быстрее, быстрее. Жар уже невыносимый! Черт! Вторая беда, что это... Что год повсюду. Помоги! Джейсон! Спокойно, Лиза, я иду! Не бойся, я тут! Боже. Не шевелись! У них Оливер! У них Оливер! Сейчас мы ему никак не поможем. Иди за мной, есть идея. О, нет, я как не могу! Отсюда только вниз, давай! О, боже! Иди, сможешь? Думаю, да. Туда, в грузовик! Он как на ладони! Иду за ним! Стреляй по тачке! Лиза, за руль! Что? Веди! Окей, окей. Цель в бензобак! Черт, не заводится. Скорей, Джейсон! Офигеть! Ты видела этот взрыв? А? Что-то взорвалось? Ты покой! Кто там сзади? Управляю движением! Я не могу! Как же мне справиться?
Все нормально! Они в нас стреляют! Чем ты занят? Стреляй по ним, Джейсон! Я чем Не дергай руль! Ты мешаешь! Иди прямо! Я же не могу прицелиться! Как мне сосредоточиться, когда в меня стреляют? Ах, мне сосредоточиться, когда я стреляю. Руки на 10 и 2! 10 и 2! Хочешь вести? Ты хочешь стрелять? Я бы посмотрел на это. О боже, о боже, о боже! Быстрей, быстрей! Тут не шоссе, не могу! Кого боишься? Копов? Зачем заглушила мотор? Не я! Он сам! Крути ключ! Окей. Меньше газа! Да я... Ты о чем вообще? Лиза! Они перед нами! Джейсон, впереди! Террористы. Ой, Все нормально, есть? Серпантин! Серпантин! Ты мой урод! Да ты уж поехал. Мы уходим! Я все брошу. Быстрей, быстрей! О да! Ублюдки не узнали, что их убило. Получилось! Мы чуть не умерли и не попали в рабство. Хороша радость. Лиза, успокойся. Это кошмар. Слушай, я все исправлю. Ты знаешь, куда забрали других? Наш Оливер теперь в каком-то бункере. Я не знаю про Кита и Дейзи. А что Райли? Про Райли и Гранта тоже не знаю. Грант мертв. О, Джейсон, мне так жаль. Но я нашел Дейзи. Найду и остальных. Где она? В безопасности. Я покажу. Да. Ну вот, спасибо всем за Дейзи просмотр. сказала, С вами что был она в Гарри пещере Вейс. Всем под домом. пока и до новых встреч.